Слушайте, ну если вот, к примеру, нас бы поместить на неделю в лес, мы бы выжили? Я думаю, я бы сдох бы очень быстро. А чего сложного? Медведи есть. Не, самое сложное... Медведя легко напугать. Если я сейчас... сейчас, рассказывал, вот перед вами медведь стоит. Вот буквально вот он, где Антон. И вы смотрите уже друг на друга. Ты на него вот так вот. А у тебя 5 ножами, раз. И ты сразу захлебнулся. Так я же тебе рассказывал, как у Даши бабушка пугала медведей. Шумели просто, очень шуметь. У них уши Маленьких слабые, они медведей. убегают. Обычные. Они шума боятся. Слушай, они боятся, может быть, вот где человек живет, домов или каких-нибудь околиц и всякое такое. А если ты в лесу ходишь или Короче, чувак, Тут шум из ниоткуда. мы возьмем Всю жизнь в поварешку и лесу кастрюлю, постучим, медведь убежит. Чего еще боишься? Медведя все. Вода, Я, пожалуйста, питьевая. рулем. Да, воду Где взять? питьевую где брать? Ты ручеек течет по пятку. А потом дорестать будем. А вот мы ходим... Я, кстати, только недавно смотрел опять... Из болота Почему людям говорят, идите по лесу просто прямо. И GPS-трекер на них навесили. Естественно, у них не было никаких там средств. Кроме, они там, петляли? Петляли вот так вот, ходили. Там вообще всякие догадки. То, что у каждого человека одна нога короче другой. Поэтому он всегда направо или налево заваливается, поэтому ходит кругами. Почему всегда возвращается на то же самое место? Потом люди не ориентируются на солнце. Они идут за солнцем, блядь. И оно вот так вот постоянно. Может, это спасибо. Да, и, короче, не выйдем никогда нахуй на трассу на эту. То есть, если прямо идти, ты все равно петляешь? Ну, ты идешь, если ты не следишь за солнцем, ты будешь идти на солнце. Оно же постоянно... Я Зачем думаю- на солнце? А можно, типа, вот ты видишь дерево, до того дерева дойду, доходишь, потом опять намечаешь прямо. Я Да, думаю, так и что было, они так шли это 500 физика, метров. закон всемирного Потом тяготения. Условно говоря, ты обратно к ядру пытаешься попасть. Человек автоматически. К ядру какого? Не. Чего, блядь, какого ядру? Земли. Ты же не в вулкан спускаешься, лол. Блядь. Ты идешь по лесу прямо. Да так нет, ты идешь по лесу и смотри, ты пошел. А что за эксперимент? Ты где это видел? В Яндекс.Дзене, блядь. О, Хорошо. Я как-то раз пошел у деда в лес и решил посмотреть, а где реально мох не растет, да, ведь с северной стороны. На Ебать. Яндексе. Со всех сторон тут мох растет. На Это ж Яндексе про энергетические пирамиды пишут и всякую такую лабуду. А он читает все вот это. И приводит Читаю, но не Он зачитывайся. недавно мне такой говорит, предложение пришло рекламное. Предлагает стать Антону Яндекс-блогером, Яндекс.Дзена. Да, был такой. Ну пусть фиксу платит. И Антон говорит, Да не надо. я бы стал. Ну да. Вот ты серьезно, пошел бы на Яндекс.Дзен. Так это было бы для души, для хобби. Я там даже деньги не хочу собирать. А что бы ты написал? Не знаю, у меня много увлечений. Я мог бы писать про, например, про моделизм. Много там а есть ты каналов. всяких пиши разных. статьи, а потом снимай по ним ролик. Могу дичь всякую писать про то, что я слыхал где-то, всякие эти теории заговора, интерпретировать их, рассказывать по-новому. Вот выйди на улицу, посмотри кругом И друг. сначала, знаешь, вот у Шароёб. тебя типа моделизм, вот идут, а потом И они такие, одна постепенно, история, постепенно. а потом просто И знаешь, только история знаешь, как это будет? Что ты слыхал? Смотри, будет моделька машины, моделька еще чего-то, потом моделька самолета, потом где-то в статье промелькнет. Ну, с самолетом сложнее, потому что, как вы понимаете, Земля плоская, Да, все да. инструкции на круглую Землю, и люди как бы прочитают, но Не могу обратят ориентироваться, внимания. да.